Я студент. На данный момент проживаю в селе, так как карантин. Продукт для села дорогой. Как мне найти клиентов и партнеров? Учится он в городе, ну, когда нет карантина. Vous avez compris la question? Une partie, oui, la fin, moins bien. C'est un jeune homme qui est étudiant. Il fait Ouais, qui a ses 17 études, ans, il est dans un village, c'est ça? dans la ville, mais puisque maintenant il y a la pandémie, tout le monde fait les études à la distance. Donc, il est dans son village. C'est un vrai village, c'est la campagne. Il dit que pour sa campagne où il est, le produit, il est cher. Le prix, il est très élevé. Donc, Et alors, c'est quoi la question? так в чем вопрос? Артем, повтори вопрос конкретно сам. Как ему найти клиентов и партнеров? Comment elle peut trouver des clients et des partenaires? C'est comment son prénom? Как зовут человека? Антон. Anton, ok, Anton. Déjà, félicitations à 17 ans d'avoir l'esprit ouvert et l'ambition pour être ici connecté et chercher à comprendre ce business. Ну, во-первых, поздравляю с тем, что ты молодой, да, 17 лет, и у тебя уже настолько раскрытый разум, и ты ищешь возможности бизнеса. Tu sais quoi, moi, à 17 ans, je même pas je savais qu'est-ce que c'était le network marketing. C'est incroyable. Я в 17 лет вообще даже не знал, что такое сетевой маркетинг. Это невероятно. D'accord? Moi, j'ai démarré le network marketing, j'avais 29 ans. Я начал сетевой маркетинг, когда мне было 29 лет. Mais maintenant, déjà depuis quelques années, mais maintenant encore plus, on a des générations de jeunes qui démarrent. Il y a des jeunes, ils n'ont jamais eu un travail, un vrai travail classique, et ils démarrent dans le network. C'est incroyable. У нас сейчас à notre идут époque. поколение людей, молодых людей, да, молодежи, которые другой работы не знали. Они еще не успели поработать ни на какой другой работе. Первая их работа – это они идут прямо в сетевой маркетинг. Это потрясающе прям. Parce que ce que je vais dire, c'est bon pour tout le monde, parce que c'est fantastique pour moi, même à 56 ans, bientôt 57. Mais pour les jeunes… То, что я хочу сказать, что эта вещь классна для всех. Да, даже для меня это здорово, да, мне 56 лет. Но для молодежи… le network marketing et une compagnie comme Jeunesse, parce que c'est toujours pareil, tu sais, il y a les voitures et puis tu as une Peugeot ou tu as une Porsche ou une Ferrari. Et oui, c'est toujours des voitures, mais ce n'est pas la même chose. И потом, да, сетевой маркетинг, он тоже разный, да, и все зависит от того, какая компания, потому что также мы говорим о машинах, можем говорить, да, что вот есть машины такие, как Peugeot, и есть Porsche, Ferrari и так далее. Да, все зависит от того. Mais c'est toujours des voitures, oui, mais c'est pas la même chose. И то, и другое, это машины, да, но это не одно и то же. Voilà, et il y a des compagnies, et puis il y a Jeunesse, d'accord, qui a fait des choses que, comme je l'ai dit hier, qu'aucune autre compagnie a fait. Есть разные компании, и есть Jeunesse, как я говорил вчера, Jeunesse, которые сделали то, чего никогда не делала никакая другая компания. Donc, les jeunes comme toi, qu'est-ce qui les fait, quel type de vie ils veulent se construire maintenant? Такая молодежь, такие молодые люди, как ты. Какой жизни они хотят? Какого типа образ жизни они хотят себе выстроить? Pas de patron. Нет начальника. Pas d'heure fixe. Нет конкретных рабочих часов. D'accord? Développement personnel. Lичностное развитие. Communiquer, équipe, en bande. Общение, команда, одна банда, да, вместе. Pas de limite dans les gains. Нет ограничений в заработке. Ouais, tu peux devenir riche, oui. Mais tu peux et si tu deviens pas riche, tu peux gagner beaucoup d'argent quand même. А если ты не станешь богатым, ты все равно можешь заработать много денег. Ok, une partie de notre business, il est online. Часть нашего бизнеса идет онлайн. Как сейчас. Mais le back-office, tu passes les commandes, tu enregistres les gens, tu reçois tes commissions, tu peux faire des rendez-vous, des contacts sur faire des présentations online, je veux dire. Есть виртуальный офис, ты там делаешь свои заказы, ты там регистрируешь людей, получаешь комиссионные, да, и подключаешься к чему-то. Это виртуальный твой офис. Et tu peux faire des présentations, des trainings, trouver des gens, ok. Ты можешь делать презентации, проводить тренинги, находить людей, делать это все онлайн, это все есть. Ça veut dire qu'avec ton computer ou ta tablette ou ton téléphone, tu as ton business dans ta poche avec toi. Это означает,
что с твоим компьютером, планшетом или твоим смартфоном у тебя твой бизнес в твоем кармане. Всегда, Et повсюду с là, тобой. et là où tu décides d'aller, ok, tu peux travailler de n'importe où. Tu vois la carte du monde derrière moi? Tu peux aller Et- n'importe où tu veux et tu peux créer ton business là où tu veux. И там, куда ты решишь поехать, там и будет твой бизнес. Видишь карту мира за моей спиной? Вот куда угодно. Куда угодно. Donc, Можешь Ce que поехать, vous, и там ты и будешь развивать свой бизнес. ce que vous voyez, c'est les commandes en temps réel qui se passent dans le monde. То, что вы видите, да, вспышки, это заказы, которые проходят в компании в реальном времени, D'accord? Jeunesse. в Ok? Женес. Et tu peux décider, ok, tu peux développer un business, un réseau en Ukraine, et puis un jour tu décides d'aller vivre aux États-Unis, et des États-Unis, online, ok, avec Zoom, etc. Tu peux continuer à suivre ton business et créer un autre groupe aux États-Unis. Tu travailles d'où tu veux. И ты можешь начать развивать свой бизнес в Украине, развивать его, да, поднимать, а потом однажды решить переехать в США. И ты поедешь в США и будешь продолжать оттуда поддерживать свой бизнес в Украине. И, может быть, создать другие команды, другие ветки, которые могут уже быть в Америке. Mais déjà, depuis l'Ukraine, tu peux avoir des gens qui démarrent dans tous les pays, puisqu'il y a des gens qui connaissent des gens qui connaissent des gens, et Jeunesse, il est dans 157 pays. Но даже в самой Украине ты можешь уже иметь людей по всем странам, потому что у тебя есть знакомые люди, которые знают людей, а те знают еще людей, люди знают людей за границей, во всех странах, по всему миру. Et Anton, je vais te dire un truc. Déjà, moi, à mon époque, quand j'ai démarré il y a 28 ans en arrière, Антон, я тебе скажу одну вещь. Уже я, в мои те времена, когда я подписывался 28 лет назад, le leader qui m'a appris ce business, à l'époque, il m'a appris cette chose. Il m'a dit, tu sais quoi, avec le network marketing, avec une compagnie sérieuse, лидер, который тогда со мной работал, да, который был моим спонсором, который учил меня этой профессии, он сказал, знаешь что, с сетевым маркетингом, с этой профессией, avec une compagnie sérieuse, с серьезной компанией, ok, même quelqu'un qui est dans un village avec une centaine d'habitants, à partir de là, il peut créer un réseau international et devenir un кто-то, top кто leader. сидит в своем селе, где всего сотня жителей, из этого своего села он может создать международную организацию Et devenir un top leader et changer sa vie. и стать топ-лидером и изменить свою жизнь. Et à l'époque, il n'y avait pas Internet, l'online, les réseaux sociaux, etc. Il n'y avait pas ça. А в то время не было интернета, не было соцсетей, онлайна и так далее, не было этого всего. Alors ça, c'est toujours vrai, mais c'est encore plus vrai qu'avant grâce aux outils qu'on a aujourd'hui. Так вот, это все правда. Но в наше время это еще большая правда со всеми теми инструментами, которые у нас сегодня есть в руках. D'accord? Je te parle de tout ça parce que quand tu vois la valeur de ça et que tu dis, je veux créer ça, tu sais quoi? Я Tu тебе trouves des говорю об solutions. этом, потому что Pardon. когда ты видишь это все, и ты понимаешь ценность того, что у тебя есть в руках, ты Et que говоришь себе, tu veux faire ça, и ты хочешь этим заниматься. tu veux construire cette vie-là, Ты хочешь строить себе такую жизнь. tu vas trouver des solutions sur comment dans ton village où soi-disant les produits sont chers, tu peux commencer à créer un business. Ton То ты business avec найдешь Jeunesse. тогда способ, как в твоем селе, в котором типа там продукция слишком дорогая, как начать строить свой бизнес Женес. D'accord? Surtout que tu ne vas pas le faire tout seul. Тем более, что ты будешь это делать не один. Okay, la personne qui t'a invité, ça sera ce qu'on appelle dans notre jargon ton sponsor. C'est la personne qui va t'aider, qui sait déjà faire des choses dans ce business. Человек, который тебя пригласил, он станет твоим спонсором, на нашем жаргоне это так зовется. Это будет твой наставник, тот человек, который тебя будет учить этому бизнесу. D'accord? Mais si lui ou elle, c'est une nouvelle aussi, elle n'est pas encore professionnelle, ok, il a son propre sponsor. Il y a toujours quelqu'un, ce qu'on appelle un upline dans l'équipe au-dessus de toi, qui est pro, qui sait travailler et qui va t'aider. Но если этот человек, мужчина или женщина, неважно, если он, этот человек, еще пока тоже новичок, то над ним есть опытный спонсор. Или, может, над тем человеком еще есть какой-то другой опытный спонсор. Есть так называемый upline, вышестоящий спонсорский ряд. Это те люди, которые всегда можно отыскать, поднимаясь выше, кто-то, кто умеет, кто знает, кто профессионал и кто будет тебе помогать. D'accord? D'autant plus qu'il y a aussi un système régulier, présentation, training, briefing, etc., qui va te permettre à toi, à tes invités, etc., de pouvoir se connecter au business, se former. Ça va t'aider à démarrer des gens, à développer ton équipe. Il y a tout le système de support et de formation.
К тому же существует целая система здесь, настоящая регулярная система, образовательная система поддержки и обучения. Это тренинги, это обучение, это презентации и так далее. То есть это система, в которую будешь ходить ты, твои люди, и которая будет обучать вас, помогать вам выстраивать этот бизнес. Par exemple, Настоящая ici, система поддержки. ici c'est l'équipe de Natacha Inatchenko. Natacha Inatchenko, elle est Ruby directeur, c'est un futur diamant, elle a une expérience dans le network marketing, elle a mis un système en place, on travaille ensemble, elle a une équipe fantastique. Donc, tu vas être dans cette équipe et dans ce support et ce système. Потому что здесь у нас, например, это команда Натальи Игнатенко. Наташа Игнатенко, она специалист, она профессионал, она рубиновый директор в компании. У нее достаточно опыта, знаний, да? Она развила свою C'est un команду. futur diamant. Это будущий бриллиант. И вот, подписываясь сюда, ты попадаешь именно в эту команду, Dans ce système de support, cette équipe, etc. в эту d'accord? систему поддержки обучения, в эту команду ты входишь. Et tu vas apprendre comment faire ta liste de contacts, comment contacter les gens, comment les inviter. И ты Et on va научишься, t'aider à... как писать список знакомых, список контактов, как их приглашать, как с ними встречаться. OK? Alors, on va t'aider à leur présenter le business. Il va y avoir tout ça. Le plus important, c'est que toi, tu vois que là, il y a quelque chose qui peut te permettre de construire une vie à un niveau élevé que rien d'autre ne peut te permettre la même chose. Si tu Et tu veux- vois ça. И тебе будут тут помогать. Но самое главное, это чтобы ты тут увидел, что здесь у тебя есть такие возможности, которых ты не можешь получить ни в каком другом месте. Чтобы ты реально увидел перспективы и возможности, которые есть здесь для тебя. D'accord? Tu sais, je te prends un exemple. C'est pas pour comparer l'Ukraine et ton village à ça, mais c'est un exemple qui est très parlant quand même. Я тебе дам пример. Да, это не для того, чтобы сравнивать там Украину и твое село с этим, твою деревню, но это чисто пример, он даст тебе кое-что понять. On a un groupe У нас есть группа au Bangladesh. в Бангладеше. Moi, avant, je pensais qu'au Bangladesh, ils crevaient tous de faim. Я раньше считал, что в Бангладеше они все от голода умирают. D'accord? C'est un pays du tiers-monde. Это страна третьего мира. On a un groupe, on a 6 rubis directeurs là-bas. У нас там есть группа, у нас там 6 рубиновых директоров. D'accord? Et je vais même te dire mieux. Я даже больше тебе скажу. Ce pays, il n'est pas dans les 157 pays ouverts. Il n'est pas ouvert. Эта officiellement par страна Jeunesse. пока еще неофициально. Она не открыта в Женес, она не входит в число 157 открытых официальных стран в Женес. Ils sont obligés de commander les produits en Malaisie, d'aller les chercher, de les ramener illégalement au Bangladesh. Они вынуждены заказывать свой продукт на Малайзию, ехать туда и нелегально перевозить его к себе в Бангладеш. Est-ce que tu penses que le niveau de vie, les salaires qu'il y a au Bangladesh, c'est élevé? Думаешь ли ты, что уровень жизни и зарплаты в Бангладеше, они высокие? Et en plus, dans ces conditions-là, И к тому же при таких условиях, в таких d'accord, обстоятельствах. mais ok, quand tu montres des produits, parce que soit tu achètes un prix, soit tu achètes un produit qui va avoir des effets exceptionnels sur toi. Но когда ты показываешь продукт, либо ты показываешь продукт, либо ты показываешь результат. Non, où les gens, ils achètent un prix, où ils achètent des résultats que peuvent leur donner des super produits. Либо люди покупают определенную цену, либо они покупают результаты, которые этот продукт может им дать. Voilà. Si tu achètes un prix, tu vas acheter quelque chose qui n'a sûrement pas une grande valeur, une grande efficacité. Если ты будешь просто покупать цену, наверняка ты купишь продукт, который не имеет особой эффективности. D'accord? Donc voilà, je veux dire, si quelqu'un il peut faire un réseau et gagner 10 000 $ par mois au Bangladesh avec ce business et ses produits, tu peux imaginer, toi, ce que tu peux faire et quel futur tu t'ouvres en ayant seulement 17 ans maintenant. Так вот, если кто-то там, в Бангладеше, может зарабатывать $10 000 в месяц при таких условиях, да, в компании, и зарабатывать эти деньги там в своих условиях, то что тогда можешь делать ты в Украине? Подумай, к тому же тебе 17 лет, у тебя все впереди, у тебя огромные возможности. Tu t'imagines, ok, moi j'aurais aimé connaître ce Представляешь? business. C'est surtout que quelqu'un il m'explique bien ce que c'est ce business quand moi j'avais 17 ans, c'est grave. Я бы хотел познакомиться с этим бизнесом, когда мне было 17 лет. И главное, чтобы был кто-то,
кто раскрыл бы мне глаза, показал действительно, что это такое, какие перспективы у меня, правильно показал мне этот бизнес. OK, terminé. Je prends une dernière question que je vais répondre en la développant moins, mais pour que ça finisse sur une question plus courte. Et puis, on va finir notre direct de ce soir. Ну что ж, все, я беру последний вопрос, это будет коротко, да, но это будет заключительный ответ, и на этом мы и завершаем нашу конференцию. Пожалуйста, последний. Серж, этот вопрос будет самый длинный. В чем твой секрет